Gopi Janabalaba Girivaradhari Yasoda Nandana Brajajana Ranjana Yamuna Tiravana Chari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Gopi Janabalaba Girivaradhari Yasoda Nandana Brajajana Ranjana Jamuna Tiravana Chari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Prabhupada, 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 Jaya Prabhupada. Jaya
Om Vishvanta Mahans Maharaja Kacharya also as Sisbadi C Bhaktivadan Samjira Prabhupada Ki Jai. Amachar Haridas Thakur Ki Chai. Prem Sugaho Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Shivasri Gaur Bhakti Vrinda Ki Jai. Sri Sri Radha Krishna Gopa Gopira Shama Kunda Radha Kudra Giri Gavritan Ki Jai. Shri Vrindavan Dham Ki Jai. Navadvip Dham Ki Jai. Gang Jamona Tulasi Bhakti Devi Ki Jai. Ananda Koti Vaishnava Vrinda Ki Jai. Samaveta Bhakti Vrinda Ki Jai. Go Premanandi. All glorious the assembled devotees. All glorious the assembled devotees. All glorious the assembled devotees. All glorious the Sri Guru and Sri Guranga. All glorious the Srila Prabhupada. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Om Vishnu Padaya Krishna Prasadaya Bhutade Shimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvishesha Shunyavadi Paschachade Shatadane Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Reading from Srimad Bhagavatam Canto 1, Chapter 2, Verse 18. Мы сегодня читаем первую песню Шримад Бхагаватам, глава 2, текст 18. Нашта прешва бадрешу. Нашта прешва бадрешу. Нитям Бхагавата севая. Нитям Бхагавата севая. Bhagavatuttama sloke. Bhagavatuttama sloke. Bhaktir bhavati naishtiki. Bhaktir bhavati naishtiki. Nashta prayeshva bhadreshu. Nashta prayeshva bhadreshu. Nityam bhagavata sevaya. Nityam bhagavata sevaya. Bhagavatuttama sloke. Bhagavatuttama sloke. Bhaktir bhavati naishtiki. Bhaktir bhavati naishtiki. Nashta prayeshva bhadreshu. Nashta prayeshva bhadreshu. Nityam bhagavata sevaya. Nityam bhagavata sevaya. Bhagavatuttama sloke. Bhagavatuttama sloke. Bhaktir bhavati naishtiki. Bhaktir bhavati naishtiki. Nashta prayeshva bhadreshu. Nityam Bhagavata Sevaya Atyuttama Shloke Bhaktir Bhavati Nashtiki Ashta Prayeshva Vadesha Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavatuttama sloke Bhaktir bhavati naishtike. Nashta prayeshva bhadreshu Nityam bhagavata sevaya Bhagavatuttama sloke. Пословный перевод. Нашта разрушена. Праешу почти полностью. Абадрешу все неблагоприятное. Нитям регулярным. Бхагавата Шримад Бхагаватам или чистому преданному. Сейвая служением Бхагавати личности Бога. Уттама трансцендентные шлоке молитвы. Бхакти любовное служение. Бхавати
возникает на Иштхи непреложное. Благодаря регулярному посещению лекций по Бхагаватам и служению чистому преданному, все, что вызывает тревогу в сердце, почти полностью уничтожается. И тогда любовное служение всеславному Господу, воспеваемому в трансцендентных песнях, становится необратимым. Комментарий Шрилы Прабхупады. Здесь предлагается средство, с помощью которого можно устранить из сердца все, что мешает продвижению по пути самоосознания. Это средство общения с Бхагаватами. Есть два типа Бхагават – книга Бхагаватам и преданный Бхагавата. Оба Бхагаваты – действенные средства, и их обоих или каждого в отдельности вполне достаточно, чтобы устранить все препятствия. Преданный Бхагавата и книга Бхагавата фактически одно и то же, потому что преданный Бхагавата строит свою жизнь по книге Бхагавате, изобилующей сведениями о личности Бога и о его чистых преданных Бхагаватах. Книга и личность Бхагавата тождественны друг другу. Преданный Бхагавата – непосредственный представитель Бхагавана, личности Бога. Поэтому, доставляя удовлетворение преданному Бхагавате, можно обрести то же благо, которое приносит изучение книги Бхагавата. Человеческим разумом невозможно постичь, каким образом, служа преданному Бхагавате или книге Бхагавата, можно постепенно продвигаться по пути преданного служения. Но Шрила Нарададева, который в предыдущей жизни был сыном служанки, объяснил, как это происходит. Его мать прислуживала мудрецам, и таким образом он тоже познакомился с ними. И благодаря уже одному тому, что он, сын служанки, общался с ними и принимал остатки пищи, отведенные мудрецами, он получил возможность стать великим преданным Шрилой Нарададевой. Таковы чудесные последствия общения с Бхагаватами. Чтобы действительно понять, как оно воздействует, нужно отметить, что такое искреннее общение с Бхагаватами гарантирует человеку обретение трансцендентных знаний. А это, в свою очередь, приводит к тому, что он утверждается в преданном служении Господу. По мере продвижения в преданном служении под руководством Бхагаваты человек все более утверждается в трансцендентном любовном служении Господу. Следовательно, послания книги Бхагаваты должны быть восприняты от преданного Бхагаваты, и сочетание этих двух Бхагават поможет преданному неофиту успешно прогрессировать. So I was asked to choose a verse on the Bhagavatam, so I chose this particular verse. Меня попросили выбрать стих, прославляющий Бхагаватам, и я выбрал именно этот стих. So it actually has three different topics in it. И в этом стихе есть три разных темы. As explained in the purport, Bhagavata Seva can refer to serving Vaishnavas or devotees or serving the Bhagavatam. И как объясняется в комментарии, Бхагавата Сева может относиться к двум. Может относиться к служению Вайшнавам и может относиться к служению книги Бхагаватам. Mm. So therefore there is mention of Bhagavatam in this verse. Именно поэтому Бхагаватам упоминается в этом стихе. Mm. But we also have glorification of devotees. Но также здесь есть прославление преданных. And the two are, we can say, interlinked. И эти двое, они взаимосвязаны. And then the third topic actually is bhakti. И третья тема, которая рассматривается в этом стихе, это бхакти. And in this particular verse it is Naishtiki bhakti. И в этом особом стихе говорится о Naishtiki bhakti. So this actually refers to the stage of Nishta in devotional service. Что относится к стадии Ништи в преданном служении. So the general statement of this verse is by serving devotees and by listening to Bhagavatam we can come to the stage of Nishta within bhakti. Итак, в этом стихе утверждается, что просто слушая послание Бхагаватам и служа преданным, мы можем достичь уровня ништхи или стабильного преданного служения. So if we look at the context of this verse, it comes in a whole series of verses which delineate or describe the different stages of bhakti. И если рассмотреть этот стих в контексте предыдущих стихов, то мы можем видеть, что в этих стихах описываются разные стадии бхакти. So we perform bhakti as a practice or as a sadhana. Поэтому мы практикуем бхакти как садхану.
And this nishtha bhakti or naishtiki bhakti is part of that sadhana. И ништа бхакти или наиштхи бхакти является частью этой садханы. But then there is a goal of this practice. Но в этой практике существует цель. Every practice has an ultimate goal or end. Каждая практика имеет свою конечную цель. So the ultimate end of this bhakti is bhava bhakti and then prem bhakti. И конечной целью этого вида бхакти является бхава бхакти и в конечном счете према бхакти. So we cannot separate this nishtha from bhava and prema. Поэтому мы не можем отделить ништху от бхавы или премы. In Brihad Bhagavatamrita, there's Sanatan Goswami. He writes that actually, if we don't have the prema and we separate the rest of bhakti from prema, and we just do the sadhana, then it is like vegetables without salt. Санатана Госвами Брихад Бхагаватамрите приводит следующий пример. Он говорит, что если мы отделяем прему от остальных видов бхакти, то это все равно, что отделять овощи и подавать их без соли. So in this verse, then it is described that when you come to nishta, then your abhadra, your offenses and anartas are almost destroyed, not completely, but almost destroyed. И в этом стихе утверждается, что когда человек достигает уровня ништи, все его анарти практически полностью уничтожаются. Не совсем, но практически. So if one has prema, there's no more anartas, there's no more inauspicious things. Но если человек достигает уровня премы, то уже нет никаких анарт, нет ничего неблагоприятного. So this is a stage towards perfection. Поэтому ништа — это ступенька на пути к совершенству. So this stage of nishtha is also described by Vishnu Chakravarti Thakur. И ступень ништхи хорошо описывает Вишванат Чакраварти Такур. And he says this occurs by destruction of anartas. Он говорит, что эта ступень достигается благодаря разрушению анарт. So that is what is called abhadra here, the inauspicious elements. Здесь на это указывает слово абхадра или неблагоприятные вещи. They're not favorable for bhakti. Они не способствуют бхакти. They cause obstructions to bhakti. Они становятся препятствиями для бхакти. So he analyzes those into four types, the type of anartas. И анарти подразделяются на четыре вида. So two of them can be grouped together. Два вида идут в одной группе. That is the results of papa and punya, sin and pious activities. Эта группа — это анарти, возникающие в результате греховных действий и в результате благочестивых действий, папа и пунья. We do sinful activities in previous births, we get bad karma in this lifetime. За греховные поступки, совершенные в прошлой жизни, мы получаем карму, последствия в этой жизни. Which means we get some, unfortunate conditions in life. Мы получаем какие-то условия жизни, которые нам совсем не нравятся. Such as no money, sickness, etc. Не хватает денег, мы болеем и так далее. And this can cause an obstacle in bhakti. И все это может стать препятствием на пути бхакти. Instead of thinking of attaining prema, we're thinking of how to get rid of this poverty, how to get rid of this sickness. Потому что вместо того, чтобы думать, как достичь према, мы думаем, как вылечиться, как деньги заработать. And along with committing the sinful activities, we get certain impressions. И помимо того, что мы совершаем греховные действия, также остаются определенные отпечатки в нашем сознании. We may think, oh, this was a very nice result that I got from this sinful activity, very enjoyable. И в чем это заключается? В том, что мы начинаем думать, вот я такой замечательный результат получил, совершив это греховное действие, он приносит мне наслаждение. So that attachment will continue into this lifetime. И эта привязанность будет тянуться до этой жизни. So that material attachment will also cause some obstacle to bhakti. И такие материальные привязанности, они также составляют препятствия на пути бхакти. The more we have material attachments, the less attachment we have for the Lord. И чем больше у нас материальных привязанностей, тем меньше привязанностей к Господу. So therefore, in discussing the qualification for bhakti, Bhagavatam says that qualification for bhakti is that you should not have too much material attachments. И поэтому в Бхагаватам утверждается, что одной из квалификаций для бхакти является то, что не должно быть слишком много привязанностей.
So as well as sinful activities in past lives, we could do punyas, pious activities. Помимо того, что мы в прошлой жизни совершали греховные действия, мы могли совершать и благочестивые действия. As a result of that, in this lifetime, without effort, we get lots of comforts. И в результате таких поступков в этой жизни мы без труда получаем множество каких-то удобств. So this can also be an anartha. Это тоже может стать анартхой. We don't want to give up our comfortable life in order to practice bhakti. Мы не хотим оставлять удобства своей жизни ради практики бхакти. And of course, when we do those pious activities in past lifetimes, we develop certain mental attitudes. И когда мы совершаем благочестивые поступки в прошлой жизни, у нас также определенное настроение развивается. Particularly sattva-gun. И это сатва-гуна в особенности. So therefore, in this lifetime, we'll be very attached to sattva-gun activities and sattva-gun environment. Поэтому в этой жизни мы будем очень сильно привязаны к поступкам в сатва-гуне и к окружению в сатва-гуне. And we won't want to give that up in favor of bhakti. И мы не хотим отступать от этого в пользу бхакти. So those are the two types of anarthas. Итак, это два первых вида анартх. Another type of anartha is those which do not arise from karma, but by bhakti. Есть третий вид анартх, которые возникают уже не в результате кармы, а в результате несовершенного исполнения бхакти. So because of bhakti, we can get many material assets. В результате следования процессу бхакти мы можем получить множество материальных достояний. So we may get wealth, we may get followers, we may get fame. Мы можем получить множество последователей, можем получить богатство и так далее. This is not caused by previous pious activities, but by bhakti itself. Это уже не связано с предыдущими благочестивыми действиями, но это результат самого процесса бхакти. The process of bhakti is so powerful that it can give any material benediction. Процесс бхакти настолько могуществен, что он может принести любые материальные блага. So when we're doing bhakti, we may become attracted to these results of bhakti, wealth, fame, etc. И иногда, совершая бхакти и получая эти результаты, мы начинаем привязываться к славе, к богатству. That can also be anartha for us. И это может стать анартхой для нас. And then the other type, the fourth type is aparads. И четвертый вид анартх – это апарадхи. We have different types of aparads. И есть разные виды апарадх. Of course, we know the famous nama-aparads. Конечно, самые знаменитые нама-апарадхи. These are offenses in connection with chanting the holy name. Это оскорбления, связанные с повторением святых имен Господа. And these become an obstacle for us. И это тоже становится препятствием для нас. If we think chanting the name is a material pious activities, we limit the power of the name. Если мы сравниваем повторение святых имен с материальной благочестивой деятельностью, мы так ограничиваем могущество святых имен. If we think Krishna is a material devata, we limit the power of the name. Или если мы думаем, что Кришна – это один из материальных полубогов, мы тоже преуменьшаем его могущество. If we think that the glories of the name are exaggerated, this is limiting the power of the name. Если мы думаем, что слава святых имен слишком преувеличена, мы тоже преуменьшаем могущество святых имен. So this is one nama-aparad is one type of anartha. Итак, нама-апарадха – это тоже один из видов анартх. Another type of aparad is Vaishnava-aparad. Еще один вид аппарат – это вайшнава-аппарат. So this is very serious aparad. Это уже очень серьезно. The devotees are dearest to the Lord. Поскольку преданные очень дороги Господу. So offense against the devotee is more serious than offense against the Lord. Поэтому оскорбление преданного даже более серьезные последствия имеет, чем оскорбление самого Господа. Lord is not concerned if a person offends him. Господь не так сильно озабочен, когда его лично оскорбляют. But he's very disturbed if a devotee gets offended. Но он очень обеспокоен, когда кто-то оскорбляет его преданного. So this aparad can become so serious, it is called the mad elephant offense. И эта апарадха может стать настолько серьезной, что ее сравнивают с бешеным слоном. It can gravely injure bhakti or destroy bhakti. Это может серьезно повредить росток бхакти или даже уничтожить его. Another aparad is called seva aparad. Еще один вид аппаратха – это сева аппаратха. These are offenses in deity worship. Это оскорбление при поклонении божествам. So in nectar devotion, there's a whole list from the Puranas of different
И в нектаре преданности перечисляется множество таких сева-аппаратх из Пуран. Such as offering impure items to the deity. Как, например, предлагать какие-то нечистые вещи божествам. Or going, with your shoes to the temple. Или заходить в обувь в храмовую комнату. Or, praising oneself in front of the deity. Или прославлять себя в присутствии божеств. So these are offenses against the Lord. Это все оскорбления по отношению к Господу. And then Bhaktivinoda Thakur includes offenses against jivas in general. И также Бхактивинода Тхакур включает сюда в эту категорию аппаратхи против обычных живых существ. That is, if we commit violence against other living animals. Например, насилие по отношению к другим живым существам. So the devotee has to be careful to avoid these all these different apparats. И преданный должен быть очень осторожен по отношению ко всем этим оскорблениям. So all these four types of anartas cause problems in bhakti. Все эти четыре вида анарт создают препятствия на пути бхакти. Very fortunately, by the process of bhakti, these anartas are gradually destroyed. И к счастью, благодаря самому процессу бхакти, все эти анартхи постепенно уничтожаются. Yes, so we have sadhu sangha. Bhajana Kriya, and then Anartha Navritti, destruction of Anartas. Итак, у нас первая ступень садусанга, потом идет Bhajana Kriya, и потом Anartha Navritti, уничтожение Anart. So Bhajana Kriya means performance of bhakti. И Bhajana Kriya означает сам процесс бхакти. So that means chanting the name of the Lord. Это означает, мы должны повторять святые имена Господа, serving the devotees, служить преданным, hearing the Bhagavatam. Слушать Бхагаватам. So therefore, Bhagavata Sevaya, by service to the Bhagavata, then these anartas are gradually destroyed. Поэтому, благодаря процессу Бхагавата Севая, постепенно все эти анарти уничтожаются. So at the stage of Ништа, these anartas are not completely destroyed. Но на уровне ништи эти анартхи еще не полностью уничтожены. And therefore the verse says, Nashta Prayeshu, almost destroyed. Поэтому в стихе говорится «Нашта Праешу» почти полностью. So this is one stage of progress, but it's not the final stage. Это всего лишь ступенька на пути развития, но это не конечная ступенька. But at least it's a good stage. Но очень хорошая ступень. So when we go through anartha navritti and we have not reached nishta, then the bhakti is anishtata, which means unsteady. И когда мы проходим процесс анартха-невритти, но еще не достигли ништи, этот уровень называется аништхита-бхакти. So unsteady bhakti is not a good type of bhakti. Неустойчивая бхакти – это не очень хороший вид бхакти. That means we have a problem, a very great problem in performing bhakti in a steady manner. Это означает, что у нас серьезные проблемы на пути к достижению стабильности в процессе бхакти. In the second line of this verse is Nityam Bhagavata Sevaya. Very constantly, repeatedly one hears and serves the devotees. И во второй строке этого стиха подчеркивается Nityam Bhagavata Sevaya, то есть означает, что мы должны делать это регулярно и постоянно, каждый день. But if we're not steady, it will not be constant, it will not be repetitive. Sometimes yes, sometimes no. Но если мы нестабильны, то иногда мы будем это делать, иногда нет. So unsteady devotion is not a very good stage. И нестабильная преданность – это не очень хорошая ступень. What this means is the anartas are very strong. Что это означает? Это означает, что на этой ступени анартхи себя еще очень сильно проявляют. And our inclination to perform bhakti is quite weak. А наша склонность совершать бхакти еще слаба. Of course, this is how we start devotion. Но именно так мы начинаем свой путь преданного служения. We have shraddha, then we start a little bhakti. У нас появляется шрадха или вера, и мы чуть-чуть начинаем практиковать бхакти. But the jiva is full of anartas. Но в это время джива еще исполнена анарт. It's full of material attractions. Исполнена материальных влечений. So difficult in initial stages to perform bhakti. Поэтому на начальной стадии очень сложно совершать бхакти. However, the power of bhakti is such that by simply doing the processes of hearing, chanting, serving devotees, etc., gradually the anartas become less and less. Но могущество бхакти таково, что если мы следуем процессу, слушаем, воспеваем, служим преданным и так далее, то постепенно анартхи слабеют. And simultaneously, attraction for Krishna becomes more and more. И одновременно влечение Кришны начинает расти. Okay? So at a certain stage, the attraction for Krishna becomes so strong that it overpowers the attraction for Maya.
И на какой-то ступени влечение к Кришне настолько становится могущественным, что оно уже превосходит влечение к материальным вещам. So the anarthas are still there. Анархи все еще присутствуют. They still have some power. Они все еще обладают силой. But our attraction to Krishna is more, so at least we can do the bhakti steadily. Но наше влечение к Кришне становится настолько могущественным, что мы уже можем совершать бхакти стабильно. And now and then, sometimes these anarthas will manifest a little bit. И на определенных, на следующих ступенях анархи еще как-то могут себя проявлять. But much less than in the previous stages of unsteady bhakti. Но гораздо слабее, чем на уровне нестабильного бхакти. So therefore, this stage of nishtha is quite healthy for advancement in devotional service. Поэтому эта ступень ништхи является такой очень здоровой ступенью, на которой можно серьезно практиковать бхакти. So therefore, the devotees should at least aspire for nishtha or steadiness. Поэтому мы, как преданные, по крайней мере, должны стремиться к ништхе или стабильности. And then quite easily the devotee can advance to ruchi and asakti and then bhava and prema. А дальнейший прогресс на уровне ништхи к уровню ручи, асакти, и бхава и према уже произойдет гораздо проще. So if we cannot go beyond anishtha, unsteady bhakti, very, very difficult to advance. Но если мы не преодолеем уровень аништхита бхакти, прогресс будет очень затруднен. Yeah. So, how do we attain nishtha? Как же нам достичь ништхи? So this verse explains, nityam bhagavata sevaya. Этот стих дает решение нитям бхагавата севая. We have to serve bhagavatam and the devotees. Мы должны служить бхагаватам и должны служить преданным. So the word bhagavata comes from Bhagavan. Слово «бхагавата» происходит от слова «бхагаван». Bhagavan is supreme lord. Бхагаван — это Верховный Господь. And bhagavata means something related to the supreme lord. А бхагавата означает нечто связанное с Верховным Господом. So bhagavatam is a scripture which describes the supreme lord. Бхагаватам — это писание, которое описывает Верховного Господа. And the bhagavata devotee is a person who dedicates his life to serve the lord. А преданный бхагавата — это тот, кто посвящает свою жизнь служению Господу. So both of these are very important for our advancement. Оба они очень важны для нашего развития духовного. So we have to serve both of them. Поэтому мы должны служить обоим. Of course, in the previous verses is also mentioned you have to do kirtan. В предыдущем стихе также упоминалось, что нужно совершать киртан. Therefore, not only we hear Bhagavatam and serve devotees, we also have to do kirtan. Поэтому мы не только слушаем Бхагаватам и не только служим преданным, но также мы должны совершать киртан. And of course, we can do other types of devotional service also. И также мы должны совершать другие виды преданного служения. And in fact, in Nectar Devotion, Rupa Goswami has mentioned 64 items. И в Нектаре преданности Шрила Рупа Госвами упоминает 64 вида преданного служения. But out of those, he selects 5 as being very important. И из них он выбирает 5 как самые могущественные. So 3 are Kirtan, Shravanam, and serving the devotees. Шравана, киртана и служение вайшнавам — это первые три. The other two are worshiping the deity form and living in the holy dham. Еще два — это проживание в святом месте и служение божеству. Of course, many of the 64 items are subcategories of these 5 items. И многие из этих 64 видов относятся как подразделы этих 5. In any case, kirtan and hearing Bhagavatam and serving the Vaishnavas are very, very important. Ну, конечно же, киртан, служение вайшнавам и слушание Бхагаватам очень, очень важны. So by doing these in the proper way, then we can destroy the anarthas. Если мы будем делать это правильным образом, то анартхи будут разрушены. Now, of course, the anarthas are destroyed gradually. And even after we get to nishtha, there are still anarthas. Анартхи разрушаются постепенно, поэтому даже достигнув уровня ништхи, анартхи еще сохраняются. But there are less anarthas at ruchi, less anarthas at asakti, and even less anarthas at bhava. И еще меньше анартх остается на уровне ручи, еще меньше на уровне асакти, еще меньше на уровне бхавы.
So in other words, the process of anartanavritti continues past nishta into bhava state. И поэтому процесс анартханавритти продолжается даже на уровне ништи, вплоть до уровня бхавы. So because the anartas are there, they can cause problems. Поскольку анарти еще присутствуют, возникают проблемы. But it is much less likely. Ну, гораздо меньше. In any case, because of the presence of anarta, even in bhava, one can have problems. И в результате присутствия анарт даже на уровне бхавы мы сталкиваемся с проблемами. We see the case of Bharat Maharaj. Яркий пример Бхарата Махарадж. He attained bhava. Он достиг уровня бхавы. He saw the Supreme Lord directly. Непосредственно увидел самого Господа. He had ecstatic symptoms. Он проявлял признаки экстаза. But then he became attracted to a baby deer. И потом он привлекся к олененку. And then he became a deer in his next life. И стал оленем в следующей жизни. He stopped worshiping the Lord to serve a deer. Прекратил поклонение божеству из-за привязанности к олененку. How is it possible he could give up attraction to the Lord who he saw personally and become attracted to a little deer? Как же так получилось, что он оставил свое влечение к Господу, которому он видел непосредственно, и привязался к олененку? So Acharyas explain, it was due to some aparad that he had committed long, long ago. Ачарья объясняет, что это было результатом аппарат, который он совершил давным-давно. That aparad caused some problem. Эти аппараты все еще причиняли проблемы. It did not erase, though he went through the process and he got to bhava, still the effect of aparad was there. Это не уничтожилось на всех ступенях присутствующих бхаве, и поэтому аппаратха еще оставалась. И она проявилась во влечении к этому олененку. Поэтому даже на уровне бхавы есть еще такие вот незначительные анарти. И это может вызвать проблемы. However, in lesser stages, more anartas are there. Но на предыдущих ступенях анарты гораздо больше. So at anishta stage, more anartas are there. На уровне ништи все еще довольно много анарт. But the bhakti is strong enough that in general we can practice without much problem. Но бхакти на этой ступени уже настолько сильно, что анарти уже не вызывают таких волнений. So the process is gradually to perform the processes of bhakti. This will increase the attraction to the Lord. Так, в процессе практики бхакти наше влечение к Господу увеличивается. And attraction to all material things will be destroyed. А влечение к материальным вещам постепенно уничтожается. As this verse mentions, serving the Bhagavatam is a very powerful factor. И в этом стихе упоминается, что служение Бхагаватам обладает большим могуществом. So we have the process of Shravanam. Поэтому у нас есть процесс Шраванам. But actually, when it is explained in the Nectar of Devotion, it actually means hearing Bhagavatam. И когда объясняется процесс Шраванам, в Нектаре преданности там говорится, что это относится к слушанию Бхагаватам. So in other words, Bhagavatam is selected as the main scripture for hearing. Итак, Бхагаватам избран как главное писание для слушания. In fact, we see in Chaitanya Charitamrita, though there are quotes from different scriptures, the majority of the quotations are from Bhagavatam. И если проанализировать все цитаты в Чайтанья Чаритамрите, мы заметим, что большинство цитат идут из Шримад Бхагаватам. And we see that Jiva Goswami has analyzed all the different scriptures. И можно рассмотреть, как Джива Госвами проанализировал все писания. And after mentioning all about the Vedas and Upanishads and Smritis and Puranas and Itihasas, then he concludes that the Shrimad Bhagavatam is the conclusion of all scriptures. Он анализирует, он упоминает Веды, Пураны, Итихасы, Упанишады. В конечном счете он делает вывод, что главное из всех писаний это Шримад Бхагаватам. So it includes the conclusion of all the Vedas, Upanishads, Puranas, Mahabharat. Итак, Шримад Бхагаватам является заключительным словом всех Вед, Пуран, Упанишад и так далее. And therefore, if we don't study other works, but we study Bhagavatam, then we come to the highest truth.
Поэтому, если мы даже не будем изучать другие писания, а просто будем изучать Бхагаватам, мы сможем постичь высшую истину. Okay. So what is so special about Bhagavatam? Что же такого особого в Бхагаватам? That's explained in the first canto of Bhagavatam. Это объясняется в первой песне Бхагаватам. Though Vedavyas wrote all the different Puranas, he was not satisfied. К тому времени, когда Ведавьяс записал все Пураны, он не был удовлетворен. He wrote the Vedanta Sutra. He was not satisfied. Он написал Веданта Сутру, но не был удовлетворен. Narada Muni explained that you have to write a work which directly indicates Krishna as the highest object of worship. И поэтому Нарада Муни, отвечая на вопрос Вьясадевы, говорит, что ты должен описать Кришну как высший объект поклонения. Yeah. So the conclusion of Bhagavatam is not only we do bhakti, but we do bhakti to Krishna. И поэтому вывод Бхагаватам не только в том, что мы должны совершать бхакти, но мы должны совершать бхакти по отношению к Кришне. Of course, this is also Chaitanya Mahaprabhu's mission to deliver Krishna to the people of Kali Yuga. И такова миссия Шри Чайтаньи Махапрабху – даровать людям Кали-Юги Кришну. So to do that, we have scripture. Для этого есть Писание. That scripture is Bhagavatam. И это Писание Бхагаватам. Bhagavatam is a very, very special scripture. Бхагаватам очень-очень особое писание. Of course, the Vedic scriptures are all absolute, non-different from the Lord. Конечно же, все ведические писания абсолютны, они не отличны от Господа. But the majority of scriptures are concerned with karma. Но большая часть писания, она связана с кармой. Performance of pious activities, avoiding sin. Как совершать благочестивые поступки, избегать греховных поступков. Why is that? Because most of the people are interested in living a comfortable material life. Почему это так? Потому что большинство людей озабочено тем, как получше устроиться в этом мире. So at least that life should be regulated. По крайней мере, Бхагаватам говорит, что писания говорят, что такая жизнь должна быть урегулирована. So therefore we have lots of scriptures that glorify dharma and karma. Поэтому есть множество писаний, которые прославляют дхарму и карму. Less than that, there are some scriptures about jnana and liberation. Гораздо меньше писаний о джняне и о освобождении. Only those people in Sattva-gun can appreciate jnana. Только люди в Сатва-гуне могут оценить джняну. And majority of the population is not sattvic, they are rajasic and tamasic. А большинство населения, они вовсе не в сатве, они в раджасе, в тамасе. So we have fewer scriptures about jnana. Поэтому всего несколько писаний, которые к джняне относятся. But even rarer than that is scriptures about bhakti. Еще реже встречаются писания о бхакти. Bhakti does not depend on promotion through the gunas. Бхакти не зависит от продвижения в гунах. So it's very unpredictable where bhakti will arise. Поэтому совершенно непредсказуемо, как возникает бхакти. In fact, it arises due to mercy of devotees. В действительности бхакти приходит благодаря милости преданных. So it is rare to attain bhakti. Поэтому очень редко можно достичь бхакти. And therefore, scriptures about bhakti are also very rare. Поэтому писания о бхакти тоже редко встречаются. But among all the devotion, scriptures dedicated to Krishna are the rarest. А из всех писаний о преданном служении, писания, описывающие Кришну и преданное служение Кришне, еще реже встречаются. And devotees who worship Krishna are the rarest. И редчайшие из всех преданных – это преданные, которые поклоняются Кришне. However, Chaitanya Mahaprabhu was very merciful. Но, тем не менее, Чайтанья Махапрабху очень милостив. And he wants to deliver Krishna bhakti to all the people of Kali Yuga. И он хочет даровать Кришна бхакти всем людям Кали-Юги. So the Krishna is very rare, he wants to make Krishna very common. И хотя Кришна так редко является объектом поклонения, Чайтанья Махапрабху хочет сделать его доступным для всех. Normally this is impossible. Обычно это невозможно. However, if the Lord wills it, it can be done. Но если Господь этого хочет, то тогда это произойдет. But even Krishna doesn't will that. Даже Кришна этого не хочет. But Lord Chaitanya wills that it happen. Но Чайтанья Махапрабху этого хочет. Chaitanya Mahaprabhu was very determined to have the people of Kali Yuga take to the worship of Krishna. Чайтанья Махапрабху очень решительно настроен сделать так, чтобы люди Кали Юги начали поклоняться Кришне. So one way, of course, is through Nam Sankirtan. И, конечно же, главным методом для этого является Нам Санкиртана. This is the Yuga Dharma.
Это юга дхарма. It's available to everybody, even aparadhis. Это доступно даже для всех, даже для аппаратхи. So that is one way we can present Krishna by chanting Krishna's name. Это то, как мы можем представить Кришну через воспевание святого имени. In other 999 yugas and kali yugas in day of Brahma, they're not chanting Krishna's name. Другие 999 кали юг этой эпохи, они не воспевают имена Кришны. They chant Vishnu's name. Они повторяют имена Вишну. So Lord Chaitanya delivers Krishna's name. А Господь Чайтанья приносит имя Кришны. So, besides the name, then he gives Krishna through Bhagavatam. И также второй способ, как он дает нам Кришну, через Бхагаватам. Of course, scripture also Bhagavatam is, we can say, is inaccessible to some people. И, конечно же, можно с сожалением заметить, что Бхагаватам недоступен для многих людей. Like all bhakti scriptures, qualification is faith. Основной квалификацией для бхакти, для изучения писания по бхакти является вера. However, we also have to have the medium to deliver Bhagavatam. Также у нас должен быть способ или среда, через которую мы передаем Бхагаватам. So to deliver Bhagavatam, we need a Krishna devotee. Для того, чтобы передать Бхагаватам, нужен преданный Кришна. Of course, a Vaishnava is good. Вайшнава – это хорошо. But if we have a Vishnu Bhakta delivering Bhagavatam, the effect will be different. Если Вишну Бхакта передает Бхагаватам, эффект будет другой. So we need a Krishna devotee. Поэтому нам нужен преданный Кришна. So these are the devotees who can effectively deliver the proper message of Bhagavatam. Именно эти преданные могут эффективно передавать послание Бхагаватам. Now, of course, Bhagavatam has many messages. Конечно же, Бхагаватам содержит множество посланий. In fact, everybody is available for everybody, not everybody can get the essence. Сейчас Бхагаватам доступен для всех, но не все могут ухватить суть Бхагаватам. So Vishnu Chakravarti gives the example of Mohini Avatar. Вишна Чакраварти Такур приводит пример Мохини Аватары. Mohini Avatar was of course Vishnu Avatar. Мохини Аватар – это проявление Вишну but in the form of a very beautiful woman. В форме прекрасной женщины. She was very bewildering. Она была очень чарующая. So her mission was to take the nectar that was churned from the milk ocean, take it from the demons and give it to the devatas. Ее миссия состояла в том, чтобы отобрать нектар, полученный при пахтании океана у демонов, и передать его полубогам. So the demons had grabbed the nectar and they were fighting over who would taste it first. Когда нектар появился, демоны сразу же схватили его и начали спорить между собой, кто первый его попробует. But when they saw Mohini, they forgot about the nectar. Но как только они увидели Мохини, они забыли о нектаре. They were bewildered by Mohini's beauty. И были очарованы красотой Мохини. And they were very flattered. Они были очень польщены. They thought, this very beautiful woman likes us. Им показалось, эта женщина так впечатлена нами. And they thought, we will do anything she asks us to. Поэтому мы сделаем все, что она нас попросит. So Mohini Avatar approached and she said, give me the nectar. И Мохини Аватар подошел и сказал, дайте мне этот нектар. So the demons very willingly gave Mohini the nectar. Счастливые демоны отдали нектар Мохини. And they thought, yes, she's so wonderful, she'll give it back to us. И они подумали, она так очаровательна, она, наверное, сейчас его раздаст нам. But they were bewildered. Но они были сбиты с толку. Mohini took the nectar and gave it to the devatas. Мохини взяла нектар и отдала полубогам. So Bhagavatam is compared to Mohini. И Бхагаватам сравнивается с Мохини. It bewilders the demons. Сбивает с толку демонов. They read the Bhagavatam, they get the wrong meaning. Они читают Бхагаватам и вообще чего они только не извлекают из него. Some people may be interested in karma yoga. Некоторые люди интересуются карма-йогой. Some people may be interested in jnana. Другие интересуются гьяной. Some people are interested in yoga. Другие йогой. They will all find that in Bhagavatam also. И они все найдут это в Бхагаватам. And that's as far as they will go. Это все, что они получат оттуда. Bhagavatam protects itself from unqualified people. Бхагаватам защищает себя от неквалифицированных людей. But like Mohini, Bhagavatam gives the nectar to the devotees. И как Мохини, Бхагаватам дает нектар преданным.
persons who have attraction for the Lord and attraction to Krishna can appreciate. Люди, которые имеют влечение к Господу, смогут его получить. They get the real meaning of Bhagavatam. Смогут получить суть Бхагаватам. So therefore, Bhagavatam is very special. It hides its nature from some types of people. Бхагаватам очень особенный. Он скрывает свою природу от некоторых типов людей. But to help us get that nectar, then we have the devotees. Но чтобы помочь нам получить этот нектар, у нас есть преданные. In the very beginning of Bhagavatam, it's described that on the tree of the Vedas, we have this very high fruit. И в самом начале Бхагаватам объясняется, что есть этот зрелый плод на древе Вед. The Vedas are called a desire tree because they can give you anything you want. Веды сравнивают с древом желания, они могут вам даровать все, что захотите. If you want material enjoyment, you follow karmakanda. Хотите получить материальное наслаждение, следуйте процессу кармаканды. If you want liberation, you follow gyankanda. Хотите освобождение, следуйте гьянаканде. If you want bhakti, you follow the bhakti scriptures. Хотите бхакти, следуйте писаниям бхакти. But if you want Krishna prem, you follow Bhagavatam. Но если хотите Кришна прему, следуйте Бхагаватам. It is considered to be the highest fruit on that tree of the Vedas. Итак, Бхагаватам считается самым зрелым плодом на всем древе ведических писаний. Not only high up physically, it's the sweetest fruit. Это не просто самый возвышенный плод, но он самый сладкий. Very, very sweet. Очень сладкий. No skin. У него нету кожуры. No seed. Нету семечек. Very liquid. Он очень жидкий. You don't have to chew it. Вам не нужно даже жевать его. So therefore it says, Pibata, you drink the Bhagavatam. Поэтому говорится Пибата Бхагаватам. Нужно пить Бхагаватам. You don't have to chew it. Вам его не нужно пережевывать. Okay. So it's a very sweet juice. Это очень сладкий сок. So it presents, of course, Bhagavatam presents many topics. Конечно же, Бхагаватам представляет множество тем. So like a traditional Purana, it has 10 different topics. И так же, как в традиционных Пуранах, в нем есть 10 тем. So sometimes the devotees will say, why do we have to read all of these things about creation and Mahavishnu and creation of living entities through Lord Brahma, etc. Поэтому иногда преданные спрашивают, ну зачем нам читать всю эту скучноту, как там творение идет, как Махавишну там и так далее. Why do we have to learn about all the planetary systems if we can't even understand? Зачем нам читать описание планетных систем, если мы там ничего не понимаем? Why do we have to learn about jnana and yoga and karma yoga? Зачем нам слушать о джняне, о йоге? Why do we just have 10th canto of Bhagavatam? Very simple. Почему нам сразу не перейти к 10-й песне Бхагаватам? Так просто все. We have 12 cantos, too big. Вместо этого у нас 12 песен, так много. So definitely, Bhagavatam has many, many topics. Конечно же, в Бхагаватам есть множество тем. But through all that, we should get proper understanding. Но проходя все это, мы должны получить правильное понимание. So our acharyas say we should not reject any of the cantos of the Bhagavatam. Поэтому ачарьи говорят, что мы не должны отвергать даже начальные песни Бхагаватам. They're all very valuable for us. Все они очень ценны для нас. Nevertheless, we cannot also miss the essence. Но также не нужно при этом утерять суть. So that is the 10th topic of Bhagavatam. Поэтому есть 10 предметов, обсуждаемых в Бхагаватам. That is called Ashraya. 10-й предмет Бхагаватам, который называется Ashraya. So that means shelter. Это означает прибежище. But in more, let's say, in more understandable terms, it means the cause of all causes. И если более просто это перевести, то это причина всех причин. So he is the ultimate cause of all the other 9 topics of the Bhagavatam. То есть это изначальная причина всех 10 тем Бхагаватам. Though third canto describes how Mahavishnu in Sarga he creates by glancing. И хотя в начале описывается Махавишну, как он творит своим взглядом. And fourth canto is Visarga describes how Brahma carries out secondary creation. Четвертая песня описывает Висаргу или вторичное творение, которое совершает Брахма. And then maintenance takes place, and at the end we have Nirodha in 12th canto, destruction of everything. И уже в конце 12-й песни описывается разрушение всего. So a lot of this activity carried out by Vishnu forms. И все эти деяния совершают формы Вишну. But we should understand that the cause of all the Vishnu forms is Krishna. Мы должны правильно понять, что причина всех форм Вишну — это Кришна. If the Vishnu forms have such power,
Krishna has more power. Если формы Вишну имеют такое могущество, это означает, что Кришна имеет большее могущество. Plus, Krishna has extra qualities. И также у Кришны есть дополнительные качества. So those extra qualities, which make Krishna so special, are his qualities of sweetness. И эти качества, которые делают Кришну таким особенным, это сладость. So that is what is presented in the 10th canto of Bhagavatam. И это то, что представлено в 10-й песне Бхагаватам. Of course, Krishna and any of his manifestations in Dwarka, Mathura or Vrindavan is very sweet. Конечно же, во всех своих проявлениях Кришна и в Двараке, и в Матхуре он очень сладок. But he's sweetest in Vrindavan. Но во Вриндаване он самый сладкий. So there we have his sweetest form. Это его сладчайшая форма. Krishna is just a cowherd boy. Кришна – пастушок. And he decorates himself with berries and flowers and leaves from the forest. И он украшает себя ягодами, лесными ягодами, лесными цветами. And he smears colored clay on his body for decoration. Раскрашивает свое тело разноцветной глиной. And he wears a peacock feather. Носит павлинье перо. That is the most sweet form of beauty. Это самая сладкая форма красоты Кришны. So that's his Madhurya Rupa. Это его Madhurya Rupa. Krishna also is surrounded by very sweet devotees in Vrindavan. И также Кришна окружен самыми сладкими преданными во Вриндаване. He has millions and millions and millions of cowherd boy friends. У него миллионы, миллионы и миллионы мальчиков-пастушков. And none of them see Krishna as God. They see him simply as their friend. И они не смотрят Кришну как на Бога, просто видят его как своего друга. Krishna has millions and millions of elders who take Krishna as their child. They have Vatsalya Rasa. У Кришны миллионы и миллионы старших во Вриндаване, которые относятся к нему в Ватсалья или в родительской любви. And they say Krishna only as their son, not as supreme lord. Они смотрят на Кришну как на своего сына, они не воспринимают его как Бога. So all these devotees are very, very sweet. И все эти преданные очень сладкие. And of course we have the gopis that take Krishna as their lover. The billions of gopis. And Krishna is only their lover, he's not supreme lord. И есть миллионы и миллионы гопи, которые смотрят на Кришну как на своего возлюбленного, они не видят в нем Бога. And in Vrindavan, with these devotees, Krishna performs very sweet pastimes. И во Вриндаване, окруженный такими преданными, Кришна совершает сладчайшие игры. These pastimes are so astonishing that Lakshmi is astonished. Эти игры настолько поражают воображение, что даже Лакшми изумлена. And Brahma is astonished. Господь Брама изумлен. They are astonished by the sweetness. Они изумлены этой сладостью. Krishna does things he does not do anywhere else. Кришна во Вриндаване делает такие вещи, которые он не делает больше нигде. He allows Mother Yashoda to tie him up and punish him. Он позволяет матушке Яшоде связать его. He displays the most attractive Rasalila. Он совершает свою самую привлекательную Расалилу. So attractive that even Lakshmi becomes astonished. Она настолько привлекательна, что даже влечет Лакшми, она изумлена. And of course, the fourth sweetness of Krishna is his flute. Конечно же, четвертая сладость Кришны – это его флейта. So the flute is a very humble piece of bamboo. Флейта – это очень смиренный кусок бамбука. But when Krishna plays the flute, it produces very sweet prema. Но когда Кришна играет на этой флейте, она производит сладчайшую прему. So even the rocks and the rivers get ecstasy. Даже камни и реки ощущают экстаз при этом. What to speak of the animals and the plants? Что уж говорить о животных и растениях? Or the devatas? Или о полубогах? Or the human beings? Или о людях? Or the people of Vrindavan? Или обитателях Вриндавана? They get not only prema, but that very sweet prema of Vrindavan. Они получают эту прему, но самую сладкую прему Вриндавана. So therefore, those chapters which concern Vrindavan in the 10th canto are considered to be the essence of everything. Поэтому те главы, которые описывают Вриндаван, 10-й песни, считаются самой сутью. And of course, within that, even the chapters, the five chapters in the Rasalila are considered to be the very, very, very center of the Bhagavatam. Из этих глав, пять глав, описывающих Расалилу, считаются главным центром Бхагаватам. They present Madhurya Rasa at its highest. Они описывают Мадхурью Расу в ее высшем проявлении.
So the gopis are celebrated as the highest, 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 highest devotees. Поэтому гопи прославляют как самых высочайших из всех высочайших преданных. And of course, among the devotees, and Radharani is the supreme devotee. И даже среди этих преданных Радхарани считается самой возвышенной. So that is presented, but somewhat secretly. Все это представлено, но очень сокровенным образом. So secret that Radha's name is not even mentioned. Настолько секретно, что имя Радхарани даже не упоминается. But the devotees can appreciate Radha there. Но при этом преданные, они очень ценят Раду. This is not revealed to the materialists. Это не открывается материалистам. But is revealed to the devotees. Это открывается только преданным. This is the Mohini aspect of Bhagavatam. Таков аспект Мохини в Шримад-Бхагаватам. So to help us, then we have the Acharyas. И чтобы нам помочь во всем этом разобраться, есть Ачарьи. They help us get the meaning of the Bhagavatam. Они помогают нам, объясняя смысл Бхагаватам. And particularly they reveal the secret meanings of the Bhagavatam. И в особенности его тайный смысл. So in this way we can begin to appreciate the rasas. И вот так мы сможем прийти к тому, чтобы оценить, что такое раса. So we have to listen to Bhagavatam, we have to go through the devotees also. И если мы хотим по-настоящему слушать Бхагаватам, то это нужно делать от преданных. So we have the past devotees, the great acharyas, they give us commentaries. И предыдущие ачарьи, великие преданные, дали свои комментарии на Бхагаватам. But we also know that we have to hear Bhagavatam through the mouth of a devotee. Но также мы должны слушать Бхагаватам из уст преданных. If we hear Harikatha, topics of the Lord from a materialist, then we get poison. Если мы слушаем предметы, описывающие Господа от материалистов, они наполняются ядом. So we have to hear Bhagavatam through a devotee. Поэтому слушать нужно от преданного Бхагаватам. Not only a devotee, but a Krishna devotee. Не просто преданного, а преданного Кришны. And then we can get the proper meaning. Только тогда мы получим правильный смысл. So by hearing Bhagavatam through the devotees, then we start to destroy all the anarthas. И вот так, слушая Бхагаватам от преданных, мы разрушаем свои анарты. And we can get to nishta stage. И так мы можем достичь уровня ништи. But we don't stop there. На этом мы не останавливаемся. We continue on and go to higher and higher stages. Продолжаем на более высокие, еще более высокие ступени. And finally, when we attain prema, then we enter into the pastimes of Krishna. И когда мы достигаем уровня премы, мы входим в игры Кришны. So the Bhagavatam is very, very important. Бхагаватам очень-очень важен. And we see that Srila Prabhupada spent a lot of his time making his commentary on the Bhagavatam. Поэтому Шрила Прабхупада столько своего времени отдал, чтобы прокомментировать Бхагаватам. And then he made a rule: every day you have to hear Bhagavatam. И он сделал правило: нужно каждый день слушать Бхагаватам. So Prabhupada realized the importance of Bhagavatam. Потому что Шрила Прабхупада четко осознавал важность Бхагаватам. So we should serve Bhagavatam very properly. Поэтому мы должны правильно служить Бхагаватам. We have to hear it. Слушать его. We have to understand it. И понять его. We have to relish it. И тогда мы сможем насладиться им. And it will be very valuable to us. Тогда для нас он будет очень ценен. Though kirtan is the main process, and it's independent. И хотя киртан — это независимый процесс, и он выше из всех процессов. In other words, anyone, if they have knowledge or no knowledge, they chant, they get some effect. То есть те, кто имеют знания или не имеют знания, если они воспевают, они получат эффект. But if we want the proper effect, the proper goal, then we have to chant in a certain way. Но если мы хотим получить высший результат, правильный результат, мы должны воспевать определенным образом. We need knowledge. Нам необходимо знание. This knowledge is Bhagavat knowledge. И это знание Бхагаватам. We get that knowledge through shravana, hearing. И мы получаем это знание в процессе шравана или слушания. So we get the knowledge from Bhagavatam. Так мы получаем знание Бхагаватам. So we hear Bhagavatam properly, then we can get the proper goal of Krishna prema. И тогда, слушая Бхагаватам, мы можем получить правильную цель или Кришна према. So we chant, but we also have to serve Bhagavatam. Воспевайте, но также служите Бхагаватам. I think that is finished. Hare Krishna. Hare Krishna.